Доброе утро, дорогие друзья, те, кто начинает свой день вместе с программой «Утро Якутии» на телеканалах «Якутия-24». На календаре 24 мая, вторник. В эфире мы, Руслан Ачиров и Полина Долинская. Сегодня мы посвятим наш выпуск открытию туристического сезона в Якутии и подробно расскажем о том, как встречают лето в селе Еланка Хангаласского района. А также прямо на берегу реки Лена, где сейчас идет ледоход, в Никулин день мы приготовили традиционный утиный суп. Узнаем, как это было. Да, также мы узнаем у старожилов, как правильно добывать березовый сок и чем он полезен. Съездим на Сайлык, на ферму Ивановых и узнаем, почему молоко у коров якутской породы самое жирное и самое вкусное. И покажем самый красивый водопад на Еланке. Встречайте утро, встречайте лето вместе с нами. Ну, конечно, будьте с нами и подписывайтесь на наш телеграм-канал «Утро Якутии». Ну а сейчас давайте начнем с прогноза погоды. На календаре у нас 24 число. 24 мая – День славянской письменности и культуры или День святых Мефодия и Кирилла. Сегодня День кадровика в России. Этот профессиональный праздник еще не получил статуса официального. 24 мая – Европейский день парков и День братьев. По народному календарю, если 24 мая дождливо или туманно, то и лето будет сырым. Если восход солнца багровый, то лето будет с грозами и пожарами. 24 мая 1844 года телеграфом Морзе отправили первую телеграмму из Вашингтона в Балтимор. 24 мая 1928 года экспедиция Умберто Нобеля на дирижабле достигла Северного полюса. Экипаж стартовал из бухты Кингс-Бэй на архипелаге Шпицберген. В 1956 году в этот день прошел первый конкурс песни «Евровидение». 24 мая 2003 года в Москве на Красной площади дал концерт Пол Маккартни. Это было первое выступление музыканта в России за его 40-летнюю карьеру. 24 мая 1743 года родился Жан-Поль Марат, французский революционер, лидер якобинцев. В этот же день в 1819 году на свет появилась Виктория, королева Великобритании. В 1830 году 24 мая родился Алексей Саврасов, русский художник-пейзажист, передвижник. 24 мая 1905 года родился Михаил Шолохов, советский писатель, нобелевский лауреат. В 1940 году в этот день на свет появился Иосиф Бродский, русский и американский поэт, драматург, переводчик, нобелевский лауреат. 24 мая 1941 года родился Боб Дилан, американский автор-исполнитель песен, актер, художник, нобелевский лауреат. Именины в этот день празднуют Александр, Иосиф, Кирилл, Константин, Мефодий, Михаил и Ростислав. Ежегодно 24 мая во всех славянских странах отмечают День славянской письменности и культуры. Прославляют создателей славянской письменности святых Кирилла и Мефодия. Они были православными монахами и создали славянскую азбуку, а помогал им старший брат Мефодий. О других важных событиях вы узнали в нашей рубрике. А сейчас более подробно о славянской письменности мы поговорим с нашей гостьей. Анна Шкатуляк, доцент кафедры русского языка филологического факультета СВФУ имени Амосова, кандидат филологических наук. Доброе утро. Доброе утро. Очень рада всех видеть в студии. Я здесь первый раз, поэтому мне особенно приятно встретиться именно в такой замечательный день. День славянской письменности и культуры. Да, ну вот новые слова в русском языке появляются не каждый год. Наш мир все больше уходит в виртуальность, там проходит общение, финансовые операции, досуг. И я думаю, что вы, как специалист, работающий со словом, вот какие у вас есть наблюдения? Что вас, может быть, удивляет в этих нововведениях или, наоборот, настораживает? Вы знаете, уже 60 лет тому назад Корней Иванович Чуковский, замечательный наш писатель, написал книжку, которая называется «Живой как жизнь». Вот эта книга, она очень хорошо, название этой книги очень хорошо отражает состояние языка. Он живой, такой же, как мы с вами. Мы же каждый день меняемся, и язык меняется так же, как и мы сами. И буквально 30 лет тому назад тоже прошла дискуссия, очень активная, которая была опубликована в журнале «Русская речь», который вот примерно те же самые вопросы задавали филологам. Да? А что же такое там происходит с языком? Я вас уверяю, что пока идет наш эфир, появится столько слов новых в русском языке, что нам их, возможно, и не сосчитать, и даже мы не всегда будем знать о их существовании.
Поэтому это естественное движение языка, стремление, с одной стороны, к обновлению, но не забывать, что есть и противоположное направление в развитии языка. Это стремление к какое-то, ну, такое закрепление, узаконение, да, у нас поэтому есть с вами и словари, поэтому есть определенные нормы, особенно вы, работники телевидения, об этом хорошо знаете, да, что надо так, а не так. И вот эти две тенденции языка, стремление к обновлению и закреплению норм, они существовали уже много-много-много лет, не одно десятилетие, скажем так. Поэтому я хорошо отношусь к тому, что появляются новые слова, и совершенно этого не боюсь. Русский язык неоднократно, скажем так, переживал нашествие новых слов. Это начиналось вовсе даже не с Петра Первого, это было гораздо раньше. Ну вот Всегда было события такое. какие-то глобальные в мире, они как раз-таки и влияют на нашу русскую речь и новые слова. Та же самая пандемия внесла такие Совершенно слова, как верно. коронавирус, пандемия, карантин. Вот для языка это неологизмами называется, Да, если не да, ошибаюсь. пока неологизмы. Они, эти самые неологизмы, они необходимы в русской речи? Ну, если мы от них откажемся, то боюсь, что мы скатимся до состояния шишковистов и кармазинистов. Помните, были такие в 18 и в 19 веке? Одни родили за то, что мы говорили макроступы и топталище вместо тротуар, а другие говорили нет, ни в коем случае давайте все-таки брать иностранные слова в том числе. Конечно, они необходимы, иностранные слова, потому что с иностранным словом иной раз приходит само явление. Другое дело, когда это слово, возможно, избыточно, но даже Пушкин еще замечал, что русский язык, он переимчив и общежителен, он очень любит иностранные слова. Об этом вот, когда мы проводим передачу нашу о русском языке, мы как раз очень часто говорим. И поэтому даже если слово иностранное, нам кажется, что оно, филологам нам кажется, что оно вроде бы как лишнее, но это не совсем так, потому что мы с вами, говорящие на русском языке, находим что-то новое местечко для этому иностранному слову и устраиваем его в системе нашего языка. Но это происходит не со всеми словами. Заметьте, мы же с вами говорим «победа», а не «Виктория», как это было при Петре Первом, например. То есть Ну, вообще, надо по-разному сказать, бывает. что если появляются новые слова, это значит, язык живет и развивается. Согласна. Но вот вы сказали интересное слово «топталище», да, представляешь? Вот Топталище. люди идут по Поребрик? топталищу, да, гуляют. Или это с бордюр? семьями. Да. Вот есть неологизмы, которые они потом плотно входят в нашу жизнь, да, а вот есть историзмы. А вот есть у вас какие-нибудь примеры вот тоже еще интересные из этого рода? Вот вы прямо меня застали врасплох, потому что сразу у меня возникло так много-много-много слов. Например, нам известное слово «бокал». Да. Оно говорилось немножко не так. А как же? А оно говорилось «покал». Покал. Почему? Ну, сложно сказать вот однозначно, потому что там с точки зрения фонетики все в порядке, там сильная позиция, гласно идет после этого. Но вот как-то не понравилось говорить «покал» и решили говорить «бокал». Или, например, ну, всем вам известно, что есть историзмы, которые вот все-таки сохранились, но используются очень ограниченно. Это «чело». Лоб. Например, да, лоб, да, или там, но нельзя сказать, что этого слова совсем нет, и нельзя сказать, что это слово прямо активно используется. Представь, на работе, говоришь, вместо того, чтобы напиши Челом бьёт, да. служебку начальству, Бей да, челом. Напиши челобитную. Совершенно верно, совершенно верно. Более того, это даже не надо опускаться, ну, там, во времена Древней Руси. Если, например, мы с вами вспомним 90-е годы, там были такие замечательные слова, как ваучер и пейджер. Я спрашиваю современных студентов, то есть это люди, которые родились уже в нулевые годы. Я у них спрашиваю: молодые люди, а вы знакомы с такими словами, как ваучер? Я думаю, ваши родители еще в курсе о событии. Они говорят: Это что-то с валютой связано. вот, в 90-е вот, годы. вот, яркий представитель, видимо, вот Что этого это? уже нового Это такой поколения. был билет. Вот. И они так немножко поразмыслив говорят: ну да, что-то было. На пейджер реагирует, вот, видимо, это вот гаджет, и на него реагируют как-то так более активно. Ну, И слово говорят: пейджер, да, пейджер мы знаем, конечно. И, видимо, он где-то появляется еще и в фильмах, что они знакомы с этим устройством. Вот что касается слова пейджер, то есть если неологизм уходит в люди и закрепляется, то он становится историзмом. А если он себя изживает, как тот самый пейджер, который даже, в принципе, как гаджет отошел от Ну, использования? вот он как раз становится историзмом, то есть он, точнее, он не сейчас, он в процессе становления историзмом, потому что уходит сама техника, уходит как Ботфорд или там
Нет, даже- под форты еще... Да, да, под еще форму, да, можно тут у меня носить. всегда тут баталии со студентами по этому поводу происходит. Одежда особенно. Ну, камзол, хорошо, камзол, ладно. Камзол ушел в небытие. А вот что касается пейджера, он действительно становится постепенно историзмом, но когда мы сможем окончательно сказать, что он историзм, когда он в словаре, обыкновенном толковом словаре, желательно, чтобы он был создан Академией наук Российской Федерации, чтобы там появилось такое слово «устар». Тогда мы будем говорить, что да, ребят, вот все, пейджер устаревшее слово, забудьте. Это сколько нужно лет, чтобы пейджер устарел? Вот, ну, это, видимо, вот знаете, у каждого слова своя судьба. Как у каждого человека своя судьба, так и у слов каждая своя судьба. А вот взаимствование из американской речи, вот, английских слов, которые мы переиначиваем на русский лад, это необходимо или это все-таки проблема? Вы, наверное, вот первого слышали, вот языка? сейчас особенно вот новые молодые менеджеры, Да. да, допустим, особенно в Центральной России. HR-менеджер. прямо, Вот да, это там вот. такие коуч, речи, да. что иногда и не поймешь. Ну вот, знаете, иногда бывают такие знакомые незнакомцы. Вот сейчас же очень популярно слово «коллаборация». Хотя это слово существует достаточно давно в русском языке, оно существует с 19 века, то есть как бы за 1,5 столетия-то уже можно было бы как-то к нему прижиться в русском языке, но сейчас вот мы воспринимаем, это что-то новенькое в русском языке, да, поэтому иностранные слова, которые попадают в речь молодежи, ну, к ним надо спокойно относиться, вот как дети болеют ветрянкой, так и к этому надо В спокойно детстве относиться. переболеть, чтобы потом Да. без последствий, Да. Поэтому я говорю, даже студентам все равно говорю, ребята, ну прилично, когда человек использует жаргон лет до 25. Потом это уже становится как-то, ну, ребята, ну как-то не очень, да, потому что, во-первых, вы уже не так молоды, как 15-летние, и жаргон поменялся. Я все время говорю, и жаргонное слово, оно такое же слово, как и все остальные слова. Я все время вспоминаю некоторые словечки, которые вот были в моем школьном возрасте, они благополучно стали просторечными словами. Вот как, допустим, к примеру приведу, чика, раньше же была чекуля, сейчас это крошиха. Да. Вот, кстати, недавно что-то молодые люди меня спрашивали, я им показывала жаргонные слова из 80-х годов, да, и они меня спрашивали, герла там была, герла. Я говорю, это что это такое? Я говорю, привожу, вот это как раз вот они говорят, сейчас так не говорят, говорят по-другому. Вот. Обогащаю свой словарный запас тоже таким образом. Ну, спасибо вам большое. Друзья, давайте говорить правильно. Также с Днем славянской письменности мы поздравляем всех, в том числе вас обязательно. Спасибо. Ну и, конечно, мы вернемся в нашу студию после небольшой паузы. Доброе утро, коллеги, доброе утро, Якутия. Сейчас блок новостей. Якутская делегация встретилась с членами правительства Хабаровского края. На встрече обсудили основные направления межрегионального сотрудничества в области экономики и инвестиций, сельского хозяйства, туризма, здравоохранения, образования и спорта. Муниципалитеты внесли предметные предложения. Развитие добрососедских отношений двух ключевых субъектов Дальнего Востока позволит ускорить общее развитие макрорегиона. На встрече также подписано соглашение. Договорились совместно сотрудничать в вопросах социально-экономического развития, взаимоотношений с коренными малочисленными народов Севера, может быть, даже рассмотреть, в том числе на территории края, отдельный закон. Помимо этого, наши коллеги предложили выйти с предложением на парламентскую ассоциацию, с взаимодействием по решению ряда вопросов. То есть, в общем-то, с нашими коллегами настроен достаточно хороший конструктивный диалог. С января 2020 года в Верхневилюйском районе вакцинацию против коронавируса прошли 76% населения. Для коллективного иммунитета эта цифра должна достигнуть 85%. В преддверии Сэха Лонхо все учреждения и предприятия взяли на контроль получение вакцины от ковида. Большое число гостей праздника не только из других регионов республики, но и из других стран. Защитой себя и окружающих на первом месте в массовке примут участие 2300 человек. Из них 785 школьников. На культурных мероприятиях Сэха-Лонхо задействованы наши школьники. Роспотребнадзор и Республиканский оргкомитет ставят вопросы допустить детей, те, у которых взрослые
члены семьи, то есть мама, папа, бабушки и другие от 18 лет прошли обязательно вакцинацию. В таком случае мы только, к сожалению, допускаем к нашим культурным мероприятиям Сехаланхо. 12 укусов клещей зарегистрировали в Ленском районе за первые 3 недели мая. Из 12 укусов 6 отмечено в районе Дач, 2 случая в селе Батамай и по одному в 3 селах. Среди укушенных 2 детей. Все паразиты изъяты, их направят на исследование в Якутск. Отмечается, что в Ленском районе в местах массового скопления людей регулярно проводят санобработку от клещей. Так, в этом году уже заключили договоры на обработку детской оздоровительной базы «Алмаз», а также место проведения районного эсэха в Биченче. Ежегодно в районе фиксируют более 70 укусов. Доброе утро, друзья, всем, кто начинает свой день вместе с нами, тем, кто проснулся вместе с нами, и также тем, кто только к нам присоединился. Перед выходом из дома я, друзья, предлагаю вам узнать свежую информацию о погоде. По данным Гисметео, в центральных районах в это утро наблюдается 7-8 градусов тепла. В заречной группе в Амге 0 градусов, плюс 8 в Чурапче. В южных в это утро в Нерюнгри плюс 5, в Алдане плюс 6 градусов, а в Вилюйской группе теплее 10-15 градусов со знаком плюс. В Нижнеленских 6-7 градусов тепла, в западных 11-12, в Колыма-Индигирской группе Улусов холоднее в это утро в Чукурдахе плюс 2 градуса. Более теплее в Черском плюс 15. В Янских от 5 до 9 градусов тепла. На северо-западе минус 1 градус в Тикси и 0 в Саскалахе. В городе Якутске температура воздуха на 6 часов утра составила 6 градусов со знаком плюс. Атмосферное давление 748 миллиметров ртутного столба. Ветер юго-восточный дует со скоростью 1 метр в секунду. В течение дня синоптики обещают небольшой дождь, юго-западный ветер с порывами от 6 до 11 метров. Днем столбик термометра покажет 16-18 градусов со знаком плюс. Ну что, друзья, также свежую информацию о прохождении ледохода смотрите у наших коллег в новостном блоке в 9 утра. Ну а как мы и обещали в начале программы, сегодня мы посвятим наш выпуск открытию туристического сезона в Якутии и подробно расскажем о том, как встречают лето в селе Еланка Хангаласского Улуса. Ну вот 22 мая в Якутии отметили Николин день. По якутским поверьям, с этого дня наступает лето. В Якутии этот праздник появился с приходом русских и принятием христианства в день святителя Николая Чудотворца. В этот день принято печь оладьи и варить утиный суп и готовить саламат. Вообще, когда мы были на Еланке, была очень замечательная погода, и мы одни из первых могли наблюдать потрясающее зрелище, именно наш ледоход. Как раз таки, приехав накануне субботы, лед еще достаточно плотно стоял возле берега, и уже на следующий день началась уже его самая активная фаза. Вот эти кадры вы как раз таки можете видеть сейчас на своих телеэкранах. Ну а что касается Николина дня, многие якутяне стараются в этот день посетить Саелык. И часть самобытного уклада жизни народов Саха во все времена. Там как раз-таки они и отмечают первый день лета по якутскому календарю. Ну а мы на берегу реки, на берегу Еланки в Хангаласском Улусе узнали, как же отмечают этот праздник. В Якутии наступило долгожданное лето. Начало лета в Якутии – это радость людей, переживших суровую и долгую зиму. На полях пасется скот, резвятся жеребята, ведь сейчас самая благодатная пора. Традиция к лету перебираться на летние пастбища, так называемые саелыки, в Якутии существует с незапамятных времен. С тех пор этот образ жизни не изменился. Мы сейчас находимся на Еланке и видим, как вот здесь на лугу пасутся коровы. Якутские фермеры согнали свой скот на летние угодья. Михаил Винокуров каждое утро идет по этому маршруту. За несколько часов ему предстоит надоить более 10 коров. Рабочий день в этом крестьянском хозяйстве начинается с 6 утра. Здесь 30 коров и телята, за которыми надо ухаживать.
Сейчас время дойки. Пропустишь время, пропадет молоко. Поэтому, как и на любой ферме, здесь все расписано по минутам. Кормежка, дойка, выгул на пастбище. Нужно встать ни свет, ни заря, накормить куриц, телят. Вот как раз я пытаюсь это сделать. И самое важное – произвести утреннюю дойку. Утренняя дойка – это самая важная часть работы. У них очень большое хозяйство, целых 40 коров. И 13 из них нужно с утра успеть надоить. В общем, работы много. Самыми требовательными к уходу и кормлению в это время новотельные и вновь отелившиеся коровы. Сейчас нужно обеспечить телят и молодняк заботой, пока у них не сформируется свой иммунитет. Ну, я смотрю, вы их привязываете, они очень шустрые, бойкие. Да, они шустрые. Вот. Скоро на улицу пойдут. День-то через 2-3. Вот пускай побегают там. Ивановы – единственная семья в селе Еланка, которая разводит якутскую породу коров. В 2015 году Саргалан и Иванова вместе с мужем закупили 25 телят, и началась многолетняя кропотливая работа. Признается, удалось не только увеличить поголовье домашнего скота за счет искусственного осеменения, но и улучшить генофонд якутской породы. Якутские коровы неприхотливы и выносливы, и стойко переносят якутские 50-градусные морозы. Я сама как ветеринарный врач осеменяю коров, поэтому я, нынче в Нюрбу Акану отправили 20 стельных телок. Поэтому у меня сейчас 30 голов, и 18 доим, остальные уже с детьми ушли. Якутская порода коров уникальна. Ей не страшны лейкоз, бруцеллез и туберкулез. Особенно ценится молоко с 9 и 11% жирностью, ведь оно конкурирует с уникальной жирномолочной джерсейской породой. Еще один породный признак – мраморность мяса, при котором мышечную ткань пронизывают тонкие прожилки жира. Поэтому и молоко, и мясо якутской породы самое вкусное и полезное. Саргалан Иванова признается, свою миссию как ветеринара по возрождению якутской породы здесь, в селе Еланка, она выполнила, но переживают. Некому передать хозяйство. Дети особо не горят желанием заниматься фермерством, а труд это нелегкий. Но семья Ивановых не унывает. Планов много. Их как бренд можно держать. И вот если бы я в прошлом году прошла этот семейный конкурс, грант, тогда бы я еще большой хатун сделала бы, тогда бы я никому не продала. Я бы еще возродила. Тогда вот эти вот старые мамочки, они бы уже отстранились. Тогда у меня вообще, я так работала, чтобы все было чисто. После дойки коров снова отгонят на луга и пастбища Еланки, чтобы завтра снова получить богатый удой. Ирина Григорьева, Илья Сыромятников, Еланка, Хангалатский район. Ну и как мы видели в этом сюжете, кому праздники, а кому ежедневная работа. С 6 утра встают в самую-самую рань. И, между прочим, семья Ивановых – это единственные фермеры на всей Еланке. Ну, я думаю, что также многие выходные в соцсетях видели огромное количество очень вкусных блюд, которые были связаны с Николиным днем. Но вообще с этим днем в Якутии связано очень многое. Это и завершение сезона зимовья, начало лета и подведение итогов. До Николина дня хозяйки затевали генеральную уборку, вытряхивали пыль из одеял, подушек, убирались в амбарах, убирали мусор, накопившийся за зиму. Но прошлогоднюю траву сжигали, дым от костров покрывал все селение. Таким образом выполнялся обряд очищения. Традиционно в этот день готовят оладьи, саламат, утиный суп. Ну и, конечно же, дорогие друзья, мы предлагаем вашему вниманию небольшой сюжет с Еланки, где наша съемочная группа также приготовила очень вкусное блюдо. 22 мая у якутян имеет особое значение. Именно в этот день начинается настоящее якутское лето. Или по-другому его еще называют Николин день. Обычно все горожане, жители и вообще жители нашей республики стремятся посетить местность Саилык, где проходят празднования этого дня. И традиционное блюдо – это обязательно утиный суп. Сегодня, друзья, мы вместе с вами этот суп будем готовить. Ну и, конечно же, узнаем, почему именно в этот день принято есть суп из утки. Николин день все якуты, наши предки, первую утку варили суп. Первая добыча наша – утка. У нас в Еланке уток очень много. Каждый год к нам приезжают охотники за уткой.
Но я как могу увидеть на столе практически все, что здесь стоит, это как раз-таки урожай еланки. Да. Здесь и лук. Да, лук это с Сри-Ланки, Островной. картошка наша тоже, наша вот в огороде, и домашний вот Домашняя лапша. ага. Но вообще еланская земля, она кормит? Кормит. У нас вот, например, скоро 15 июня уже начнется вот сбор дикого лука, да? А потом уже начинается малина, потом красная смородина, черная смородина, потом уже грибы пойдут. Так, вот режем, потом вынимаем внутренности. С ними что-нибудь как-нибудь их используем или это уже все в отходы? Отходы, но остается вот это, ну, по-якутски я только знаю это название. Что это? Бетёры. Это для чего? Желудок. Ее вот так Надрезаем? надрезаем. Это самое вкусное для утки. Деликатес. Да, вот так. И убираем вот эти все. Это мы моем. Вот. Хорошенечко вот смываем, да? Смываем. И после И ложим. кладем сюда. Кастрюлю. А я смотрю, мы голову и вот клювы не отрубили. Нет, Они остаются. Это остаются. Это тоже самое вкусное для утки. Но она вкусная, его также едят, клювики? Да, кушают. Все это, все, только ножки выбрасываются, и все идет в кастрюлю. Самый главный ингредиент этого супа мы уже добавили в кастрюлю, и теперь у нас воды. Вот вода. Мы зимой запасаемся вот льдом, и вот на лето вот на бочке эти лед ложим, и она тает, и вот до середины июня мы пользуемся этой водой. Тоже экологически чистый продукт. Так, что у нас дальше? Мы варим только мясо или мы уже все кладем? Нет, сперва вот вода вскипит, потом только после, ну где-то через 30 минут уже. У нас уже закипел бульон. Да. Друзья, вы только посмотрите, какой жирный, хотя вроде уточка такая Маленькая, маленькая, да? А сейчас вон, видите, сколько жира. И пахнет как хорошо, да? Запах просто потрясающий. Ну, сейчас у нас подсолить, да, этап? Подсоли. Соли не жалеем, потому что она впитывается. Теперь добавляем картофель. Да, картошку добавляем. Половину сделаем, Потому что у нас мяса, да, много? Много. Друзья, мы приступаем к самому вкусному этапу нашего приготовления. Мы будем сейчас снимать пробу. Как правильно этот суп едят? Вот полностью так? Сперва вылаживаем уточек. Вот так. Раз утка. То есть мясо отдельно, а все остальное наполнение, оно в другую, да? Да. Флашечку. Ну как? Это потрясающе. По-моему, это самое вкусное блюдо, которое я пробовала. Ну, друзья, во-первых, если вы сейчас завтракаете, мы желаем вам также приятного аппетита. Ну а мы будем завтракать традиционным блюдом на Николин день. Открытие туристического сезона по традиции на Еланке проходит с участием представителей туристических баз и всегда проходит с большим размахом. Это игры и конкурсы, выставка мастеров народное искусство и проведение мастер-классов. Кстати, наша коллега Катерина Винокурова посетила один из таких мастер-классов. Предлагаю посмотреть. Еланка наконец открыла свои двери, можно сказать, для туристов. Здесь прямо на берегу реки Лена можно не только отдохнуть со своей семьей, в компании друзей. Мы, кстати, нам очень повезло, в первый день якутского лета мы смогли наблюдать за ледоходом реки Лена. Также, помимо отдыха, здесь можно провести время полезно. К примеру, пройти мастер-класс у народных мастеров Якутии. Творческая площадка расположилась в районе одноименного села Еланка в просторном якутском Балагане. В мастерской занимаются возрождением и популяризацией народных традиций и основных ремесел Якутии, такими как керамическое искусство, национальное шитье, лоскутная мозаика, плетение из конского волоса и другие виды. Сегодня в республике у нас действует свыше 100 общественных объединений мастеров, и все желают приехать на
берег нашей великой реки Лены, наслаждаться красотой великой реки Лены, да, и научиться вот народному традиционному ремеслу. Наталья вместе с супругом и дочкой на Иланке впервые. В мастерской они одними из первых прошли творческие мастер-классы. Этот браслетик я сделала для своей мамы. Это было довольно легко. Тут вот такие ножнички и всякие другие бусины из дерева. Ну ты вот несколько браслетов сделала, да? Это на всю семью? Это маме, папе и себе. Меня заинтересовало гончарное мастерство. Ремесло, наверное, правильно. Сколько это трудоемкий процесс? Процесс очень трудоемкий. Я это делаю первый раз, но мне это очень интересно и очень нравится. Ну, неплохо получается, и главное, за такое короткое время уже вот сформировалось. Вот что это будет? Это специальный сосуд для проведения обрядов, да, национальных якутских, для очищения дома. Правильно я сказала? Да. Ну, вот у меня хороший учитель, поэтому у меня и все получается. А на последующих мастер-классах еще какие виды посуды вы будете показывать, демонстрировать, возможно, учить? Мы камельки делаем, всякие свистульки делаем. Для пищи, вот, например, вот такие сосуды большие делаем. Обрядовые, игрушки всякие, тотемы делаем. А вот. Больше всего людей что интересует? Вот обрядовые сосуды, например, вот они сами пользуются, да, очень популярны. Продолжительность такого мастер-класса около получаса, а изготовленное авторское изделие остается вам в дар на долгую память. Кто в детстве не пил березовый сок? Этот вкус невозможно забыть. В СССР его нередко можно было встретить в магазинах, так как он собирался промышленным способом. Но сегодня березовый сок уже не продают, но его можно добыть самостоятельно. Вообще березовый сок смело можно назвать самым богатым на минералы и витамины соком. И если вы желаете насладиться этим прекрасным полезным напитком, можете собрать его самостоятельно. Главное знать, когда и где и как его собирать. Секретами добычи березового сока узнала и поделилась с нами Марфирина Алексеева. Село Еланка. Самая прекрасная пора, красивая, потому что пора ледохода. Поздняя весна. Время собирать березовый сок. В последние годы здесь активно развивается туристическое направление, что вовсе не удивительно, так как здесь село, расположенное прямо на берегу реки Лена. Да, и сейчас мы хотим вам показать, что помимо рыбалки, охоты и просто красивых пейзажей, еще можно собирать березовый сок, который здесь удивительно, но очень хорошо набирается, и у него есть такой очень сладкий привкус. Я познакомлю вас сегодня с Игорем Владимировичем. Игорь Владимирович уже на протяжении многих лет собирает березовый сок и делает из него квас. И сейчас вы нам проведете мастер-класс о том, как это делается. Давайте пройдем. Попробуем. Игорь Владимирович, раскройте нам секрет. Как собирать березовый сок? Я, как человек северный, никогда в жизни этого не видела, что, наверное, интересно, да, для многих жителей Якутии. Я, кстати, отметила, что здесь очень толстые березы. Ну, мы же, во-первых, здесь южнее находимся, чем тот Якутск даже. Поэтому они растут здесь значительно лучше. Вот видите, какие они просто красавицы. Толстые очень, вот прям. Ну, это вот именно вот сок нужно брать, это вот минимум, чтобы размер вот такой был. Начинается сбор сока, по идее, когда вылазит подснежник. Вот тогда уже можно брать сок. Берется вот он очень просто. Ну, я вам сейчас, наверное, пойдем вот эту бутылочку поставим на другую березку. Что, пойдемте сразу? Давайте, конечно. На что нужно обращать внимание при выборе березки для сбора сока? Ну, во-первых, размер, как я сказал, и со старой идти сильно не будет. Ну, чтобы вот она молодая, береста, чтобы белая была совсем. И потом это зависит от высоты установки самого. Вот видите, вот в том году не убрал. Обычно убираю. То есть нужно ставить ниже? Да, на высоте колена обычно это делаю. Но мы сейчас по-современному делаем, поэтому при помощи шуруповерта. Ну, диаметр 20 сантиметров, да? И
Березы, да. Вот диаметр березки 20 сантиметров. 20 Это минимум. сантиметров. Минимум, да. Что береза была белая, вы сказали? Белая обязательно. Дырявим на уровне Ну, колена. высота колена примерно, да. Это вот так вот. Вот, это примерно сантиметра 3, да? Нет, 2. 2, да? 2, 1,5. Это капельница простая. В аптеке куплена. И вот чуть-чуть воткнули, потом немножко отодвинули ее, чтобы она не упиралась так. Вот видите, я до конца пихаю, вот она уже перестает идти. А чуть-чуть отодвигаю, и уже идет вовсю. То есть не до упора. Не до упора, да. Вот, и 5-литровая. Скажите, за какое время вот наполнится такая 5-литровая? Нет, не 5-литровая, здесь даже 3 литра, да? Наверное? Нет, это 5 литров, да? 5, да? Ну, 5 литров. сутки, часов может быть 30. Скажите, вот что влияет на вкус? Вот мы ранее с вами разговаривали о том, что бывают года, когда сок прям сладкий-сладкий, а бывает, когда не очень, да? Вот в этом году как? Ну, в этом году не очень, потому что весна холодная совсем. Зависит от весны, конечно, это самое. Если теплая ранняя весна, и подснежники они раньше выходят, это самое, и тогда очень сладкий сок получается. Я предлагаю сейчас и нам попробовать. Давайте пойдемте. Давайте пройдем к вашим местам. Но я смотрю, у нас здесь очень прям такой хороший Так, ну давайте сейчас попробуем. Ага. сбор, да? У нас прям очень хороший. Здесь стоит 3 березы Так, держите кружечку. в одном месте. 3 5-литровые бутылки. Сутки. Ух ты, прям полные-полные. Вот так вот. Подождите, чуть-чуть. Сейчас прохладит. Я уже не помню, когда я в последний раз пила березовый сок. Это было в далеком детстве. Ух ты, он такой прохладный. Сладенький немножко. Сладенький, Очень конечно. вкусно. Вкус такой, будто бы свежая вода, прохладная, немножко с сахаром. И даже я чувствую вкус травы, да? Ну да, вот Да, ага. такой травяной слегка. Тайгой пахнет немножко. Ага. Хвоя. Кстати, вот, может быть, из-за этого. Ну да, может быть, да. Лучше всего и собирать-то его, вот когда смешанный лес. У освежает. него насыщенный вкус такой получается. До последней капли. Вкусно, да? Очень вкусно. Удивительно. Это естественное, можно сказать, нектарин витаминизированный. Отфильтровано все. Отфильтровано, да. Естественный Просто фильтр, естественный это все такое. Ничто не заменит, мне кажется, на свете, да. Единственное, что у него он долго не живет так вот это самое, в таком в бутылочном состоянии. Он максимум хранится, ну, неделя-полторы. Он такой сезонный напиток. Да, да, То есть да. ним можно Его довольствоваться надо только именно весной. Подведем итог, что для того, чтобы собрать сок, не причиняя березе вреда природе, нужно выбирать березу диаметром минимум 20 Да, сантиметров. 20, ну, Она 18. должна быть побелее. Да. Из такой березы мы можем собрать 70. Ну, литров 70. И это не причинит вреда особого ей, ничего. Нормально. Ну что ж, дорогие телезрители, благодаря Игорю Владимировичу, спасибо вам большое. Мы сегодня узнали о том, как правильно набирать березовый сок.
Первый подснежник и густой ледоход, яркое солнце, зеленая трава. Николин день начинается на Иланке с открытия туристического сезона. И уже у нас первые гости, первые туристы. Я хочу вас с ней познакомить. Доброе утро. Доброе утро. Доброе утро. Как вас зовут? Надя. Илья. Наталья. Очень приятно. Ну, расскажите, пожалуйста, ваши впечатления о Иланке. Вы вообще в первый раз сюда приехали? Да, на Иланку приехали впервые. Вы можете наблюдать за густым ледоходом. Вот как раз сейчас, да, идет ледоход. Прекрасная погода, нам повезло, дождичек был, но чуть-чуть. Вообще, с каким настроением тут дышится? Как говорится, отдыхаете, как проводите время, свой досуг? И что вы успели посмотреть, что сделать? Здравствуйте. Еще раз, настроение просто замечательное. Вообще просто культурный вообще отдых такой. Тут просто обалденный вообще просто вид вообще, ну, прекрасный. Есть развлечения как бы тут дальше, есть чем детям заняться, вот какие-то делать ожерелья, украшения. Как бы, ну, на мастер-классе. мы проводили мастер-класс, да, тут вообще просто, ну, природа замечательная, замечательный вид вообще, просто свежий воздух, тут вообще просто прекрасно. Иланка манит, она притягивает. Люди, которые первый раз приезжают, они сюда возвращаются. Тебе нравится собирать подснежники здесь, на свежем воздухе, на Иланке? Да, конечно. Мне очень нравится собирать подснежники, и мне кажется, что эта первая поездка на Иланку будет для меня незабываемой. Кстати, я заметила, здесь появились уже первые бабочки, даже комары. Да. Комары уже есть, в домике есть, мы уже замечали первых комаров. Что вы можете пожелать зрителям, которые сидят в душном городе пока в своих квартирах, но пока еще никуда не съездили? Мы желаем нашим горожанам отличного, теплого, солнечного лета, и чтобы люди все-таки выбирались из своих душных квартир, выбирали дни, выходные и выезжали на такие живописные места. У нас в Якутии очень красиво, как нигде, наверное. Поэтому мест много, и Иланка одно из тех живописных мест, где стоит побывать, стоит отдохнуть, стоит провести вот это бесценное время с семьей. Как ваше настроение? Как вы отдыхаете? Да вообще отлично. Смотрите, какой ледоход. Мы как раз поймали самый вот пик ледохода. Вот вода, правда, поднимается очень сильно. Мы тут от воды бегаем. Но настроение отличное. Все с детьми отдыхаем. Погода шикарная. Природа шикарная. В общем, все прекрасно. Вообще, как часто вы приезжаете на Иланку, отдыхаете, делаете вот выездные какие-то семейные командировки? Как часто приезжаете? Ну, стараемся чаще, но уровень, интенсивность нашей жизни, конечно, не позволяет делать это очень часто, но стараемся не упускать момент, тем более в праздники. Ну, мне очень нравится, что сюда приезжает очень много детей. Здесь свежий воздух, вы гуляете, играете в игры. Во что играете? В волейбол. А ты чем занимаешься? Тоже волейбол. Ну, как вам здесь отдыхается? Очень круто. Действительно замечательно, когда на территории нашей республики и сравнительно недалеко от самого центра есть такие замечательные места, на которые можно провести свои выходные, замечательный отдых со своей семьей, с хорошей компанией или отметить какой-то праздник, ну и тем более отметить какие-то значимые события, такие как Николин день. Да, абсолютно с тобой согласен. Я думаю, что Якутску в этом плане повезло. Вообще туризм в современном мире – это одна из доходных отраслей экономики. Развитие индустрии путешествий способствует строительству, например, инфраструктуры, росту торговли и рынка услуг. Культурно-историческое наследие Якутии и ее богатые природные ресурсы открывают массу возможностей для событийного, этнокультурного, промышленного и экологического туризма. Доброе утро. Сегодня мы беседуем с заместителем министра предпринимательства, торговли и туризма Максимом Карбушевым. Максим Геннадьевич, доброе утро. Расскажите, вот в последнее время открывается туристический сезон в Якутии. Пандемия, конечно, внесла свой урон по туризму и предпринимательству во всем мире. Более-менее сегодня ситуация все же стабилизировалась. Скажите, каковы ближайшие планы по увеличению туристического потока в Якутии? Ну, действительно, вот как пандемия, так и последние экономические санкции, они очень сильно ударили по сфере туризма, индустрии гостеприимства. Но, несмотря на это, мы видим очень хорошие возможности для развития туристического потенциала нашей республики. Если посмотреть немножко статистику, по итогам прошлого года нашу республику посетило более 120 тысяч туристов. Это, конечно, меньше, нежели в допандемийные периоды. У нас было 200 тысяч туристов. Но в то же время на следующий год в рамках нашей стратегии развития туризма мы
планируем, что республику, показатель по туристическому потоку в республику он возобновится. Ставка делается именно на внутренний туризм, и поэтому наши жители нашей республики, жители Дальневосточного федерального округа, безусловно, имеют потенциал отдохнуть у нас в Якутии. Для этого есть у нас новые туристические маршруты, у нас есть дополнительные меры государственной поддержки, которые направлены на развитие туризма. Какие на сегодня существуют программы поддержки для предпринимателей, которые работают в сфере туризма? В рамках нашей действующей государственной программы развития предпринимательства и туризма в Республике Саха-Якутия у нас уже второй год действует программа грантовой поддержки предпринимателей, занятых в индустрии туризма, на строительство круглогодичных благоустроенных домиков. Ведь именно круглогодичный туризм позволит минимизировать затраты, и, безусловно, увеличить туристический поток для наших туристов. Кроме того, начиная с прошлого года у нас реализуется программа через наш республиканский центр «Мой бизнес». Это бесплатная классификация средств размещения. В соответствии с федеральным законодательством все гостиницы и средства размещения туристов должны быть обязательно классифицированы по звездочности, либо без звездочности. Вот такую бесплатную услугу мы оказываем. Кроме того, наше агентство развития туризма и территориального маркетинга всем компаниям, связанных с туристической сферой, оказывает комплекс методических услуг, услуг по упаковке туристических маршрутов и их продвижению на различных выставках. Якутия обладает большим туристическим потенциалом. Создание как раз-таки туристических кластеров – одно из очень важных направлений. К примеру, Аймекон полюс холода, российский север Арктики, кластер Лена. Какие перспективы в целом у этих проектов? Мы ставку здесь делаем на наше сотрудничество с корпорацией «Туризм РФ». В прошлом году глава нашей республики подписал соглашение с этой корпорацией. В рамках этого соглашения будут разработаны мастер-планы и проекты туристско-рекреационных кластеров таких районов, как Булунский улус, это российский север Арктики, Аймеконский район, Верхоянский район, Анабарский район, Хангаласский район и другие районы нашей республики. Максим Геннадьевич, что касается развития туризма в Хангаласском районе, есть идея создать новый туристический маршрут «Путь Кулаковского». Расскажите об этом проекте и какие еще новые проекты, возможно, маршруты в ближайшее время планируется открыть и реализовать? Да, действительно, это предложение поступило в рамках прямого эфира главы. И буквально на этой неделе, 26 мая, у нас в Хангаласском улусе, в поселке Качекацы, состоится выездная стратегическая сессия по разработке концепции и упаковки самого туристического маршрута. Здесь мы активно подключили администрацию Хангаласского улуса, администрацию Татинского района, наших историков, работников культуры, образования, и, безусловно, жителей районов и бизнес. Активное методическое сопровождение проработки данного маршрута у нас занимается наше республиканское агентство развития туризма и территориального маркетинга. И, кроме того, у нас есть и другие маршруты, безусловно, которые были разработаны и в прошлом году, и в предыдущие годы, и разрабатываются в этом году. Это маршруты по городу Якутску, туристические маршруты. В рамках этого как раз компания получила грант Ростуризма именно на разработку и упаковку туристического познавательного маршрута по городу Якутску. Также у нас есть маршруты новые на территории Хангаласского района, Аймеконского района. Это в основном гастрономические маршруты, автомаршруты, либо экстремальные маршруты. Мы знаем, что сейчас проходит Российская неделя предпринимательства 26 мая. В календаре отмечен как День предпринимателя в России. Пользуясь случаем, можете поздравить своих коллег. Действительно, 26 мая празднуется Всероссийский день предпринимателя. Хочется поздравить предпринимателей с данным праздником. Это
как нигде в регионах, у нас в республике празднуются два праздника. У нас есть Российский день предпринимательства в мае и в сентябре наш Республиканский день предпринимательства. Хочется пожелать предпринимателям, безусловно, выполнения всех намеченных планов, с оптимизмом смотреть в будущее, ну и призвать все бизнес-сообщество к конструктивному диалогу на благо развития предпринимательства нашей республики. Максим Геннадьевич, спасибо вам за интересную беседу этим утром. Желаю вам хорошего дня и плодотворной работы. С наступающим праздником. Но по теме туризма, вот я думаю, что не только вот в районе города Якутска, вообще по всей республике у всех есть какие-то сезонные фотографии, которые любят делать. Например, начиная с марта это Ленские столбы у нас, да, потом весна это подснежники, ледоход. И еще очень интересное место это водопад на Иланке. Чтобы увидеть водопад в сказочном лесу, именно так называют эту местность жители Еланки, надо пройти ряд испытаний. Некоторые отдыхающие сравнивают этот отдых отчасти со спортивным ориентированием, где нужно пройти сложный маршрут с компасом и картой. Добраться до водопада непросто. Нужно пройти 300 метров в гору, где внизу бурлит вода, и пройтись по экстремальной тропинке. В Хангалатском районе в селе Еланка в конце мая можно наблюдать завораживающее явление. Талые воды стекают каскадом со скал, образуя бурлящий водопад. Он активен совсем недолго, только в период таяния снега. Поэтому в это время в конце мая на высоте 300 метров не протолкнутся очереди из туристов. На Еланке есть замечательные места, но есть еще одно удивительное место – это водопад. Расскажите, пожалуйста, про этот водопад. Водопад начинается где-то 7 по 20-20, 7 по 25 идет водопад. Это талые воды, снег тает раз в год только. То есть, получается, сама природа делает создает этот водопад, и он, к сожалению, у него короткий век, да? Да, очень короткий. И люди успевают, вообще автобусом приезжают, на турбазах приезжают, отдыхают, смотрят. Жители отмечают, этот природный водопад – источник энергии. Мощные потоки воды образуют водяную пыль. Растения насыщают ее фитонцидами. Воздух вблизи водопадов считается полезным для организма человека, поэтому природа здесь особая. Летом здесь очень красиво. Недаром этот лес местные нарекли сказочным лесом. Сложный маршрут и подъем в гору только добавляют экстремалам силы, и в конце их ждет сказочное вознаграждение. Ну что, как ваши впечатления от водопада? Вообще супер. Это в нашей Якутии, оказывается, есть такие места, такие красивые. Скалы у нас, да, природа, прям вообще. Даже, как говорится, это Абхазия 2. Фотографии на фоне шумного водопада – главный тренд этого сезона. Чтобы поймать лучший кадр, нужно набраться терпения, дойти, простоять в очереди и немного намокнуть. Посещение сказочного леса с водопадом входит в обязательную программу отдыхающих. Водопады всегда приковывали внимание людей, будоражили их воображение. Поэтому посещение этого природного объекта в селе Еланка принесет не только эстетическое удовольствие, но и пользу для здоровья. Ну что, Полина, Катя, как вам выходные на Еланке? Отлично. Мне кажется, Еланка открывает для нас с каждым разом все новые и новые, крутые, классные, сказочные места. Вот, к примеру, сегодня мы могли наблюдать водопад, и буквально через несколько дней его уже не будет, и мы его застали. Нам так повезло. Кстати, Полина, поделись ощущениями. Ты, как всегда, испытываешь все на себе. Ты забралась вон туда, на эту скалу, и сделала отличное фото, селфи. Как там? Там мокро, но там очень красиво, это необычное ощущение. Во-первых, когда ты стоишь перед этим водопадом и восхищаешься этой красотой, это одно, но когда ты стоишь за ним, ты как будто бы становишься частью этой дикой и прекрасной природы. Частью водопада. Да, просто счастье водопада. И, друзья, мы находимся в волшебном сказочном лесу, как ласково называют жители Еланки, вот эту местность. И вы знаете,
Я всем желаю, всем рекомендую, зрители наши, обязательно посетите эти места, загадывайте желания и увидите своими глазами всю эту красоту. Отдыхайте в Якутии, у нас есть классные места. Приезжайте на выходные с семьей, с родными, с друзьями. Отмечайте праздники, дни рождения, свадьбы. И просто отдыхайте на Еланке. До новых встреч, Еланка. Мы еще приедем. До новых встреч. Утро Якутии! Вот Отлично, такое да, вот отдых. было наше утро на Еланке, друзья. Я думаю, вам все это очень понравилось, и даже какие-то появились идеи следующего отдыха и куда отправиться. Да, действительно. Ну и, конечно, это еще не все сюжеты, которые мы сегодня успели вам показать. Следите за нашими эфирами. И уже увидимся буквально завтра. До новых встреч и доброго утра.